жить не просто там говорят воронка ну, прям Русские, русская агрессия ну вот снимайте uh -huh. Куча Собираем пока. Ой, смотри, открывается, тоже. Ой, Ну, это пока то, что собрали, а там еще. Ну, а тут? Может, ну, ты расскажешь про сегодняшнюю ночь? Да, ну как, взрывы были, прибежали, маме позвонила, мама, говорит, на улицу выскочила. Ну, прибежали, сразу забрали ее, дочке позвонила, дочка приехала взять ее, забрали маму. Ну, сейчас пришли вот убирать. Это мамина квартира, да? Да, да моя квартира. Да. Да. Чегочно было? Да, ну громко мы живем, через пару домов очень громко было, да. Было громко я заскочила, как обычно в ванну заскочила, и закрыла дверь, потому что там полки и банки. Я закрыла дверь, и только я закрыла дверь, такой свист, бах, сразу. Ни сирены не было в этом, но вот в селе это, предупреждали в интернете, что... Спрячьтесь куда-то. А куда он, получается, впал сам, шахет? Шахет он был, ночью же не видела. Возле деревьев лежала вот такая большая эта. И написано Герань-2. Герань-2. Ну, может, пожарные забрали, не знаю. Я ж потом уехала. То есть, он, фактически, у дворе у вас впал, а выбуховая хвиля выбрала все... Частично он упал в угол дома. Он в угол дома. В угол дома он. И кошетила видно, и упал. Саша, перчатки на. Москва, где нам пробила да, там же кресло, там Бакином, Москве, в там возле барем. да, осколки? Да, у меня у нас перчатки, вот документы пробила. А самого где? Вот О, тут вот тут вот проорвела, да, тот самый пробила чехол, и вот она папку с документами, которые. Угу. кресло порезанное? Вот здесь, ну пробитое сейчас. А вот Через стол, через ну паспорт парк, там. Не можешь там на там, на, луке. на луке, они, Вот на... ну, паспорт, Но либо... они лежали возле выходной двери и ключ, это я была открыта дверь я ее открыла, и а ключи выскочил. Делать, да, там, видите, там. Да. Да. А Можете открыть. Да. Там просто выйти не получается. Если не прорисуют, то скоро. Так, да, да, он, да, хорошо, ну, вот. Вот там хорошо mm -hmm. видно. Вот он зашел. И через выключатель. А, смешно, я не но, и не влез вот сюда вот в стену. Кошмар. И вот в стене тоже кофта. Он ну, кофту пробил. Документы все. Вот Не знаю, как оно. Как бахкало, как летело тут. Свистело. Вон стекла под этим. Мы вы, из квартиры выкинули стекла. Вон. Видите, рама. Все вылетело. Тревога. А у меня кошка, как только сирена, она рычит и прячется. Ну и мы же уже боимся. Вот ту ночь мучились и мы в коридор вышли и оно бабах бабах Ой. дети орут в коридоре ночью ну что потом затишье, я как зашла стекла вот даже и шторки он видите как порезала уже вторые шторы такие ну идемте в квартиру такие вот вот соседка тоже зарегистрировалась, вот, вот, видите, тут старшенькая спит. О. Упрович, все... Убрали, мы убрали, да не дай Бог порежутся. Степаша, Кс -кс -кс. Степушка, вот он, вон он какой. Сегодняшняя ночь, конечно, была тяжелая, это полный... Потому что реально очень неожиданно все это было э, и неприятно, потому что много людей пострадали от таких российских террористических действий. Поэтому так. Расскажи, как ты, ну, в ты прокинулся, какие твои идеи были далее? Да, ну, прилетело в крышу в 40 метров, потом вылетел, прыгнул в машину и сразу по петлям. Поэтому так. Поэтому перед русаками не дуться, не гнуться, не дуться мы не будем. Это прям твой будинок да? Ну да, рядом. Поэтому так. Вик Нет. Не. Натяли. Не Скажи, больше сколько Вико он выборах? Да ну все окна повыбивало, балкона нет, а так полностью все окна вместе с рамой повыбивало. Угу. Ужасно, ужасно. Ш... Да, да, да. Да, и друг стоит, помогать тоже будет. Первый Я в туалет встал, слышу, фум, звенит. Бабах попала, как мне сказали, у дом быта. Их было два. Один дом быта, один дом. Мы двери открыли, вот здесь, подъезд я говорю, мы сейчас идем. Я пошел, собирался на рыбалку, быстро переоделся. Только вышел в коридор, она открывает двери. Слышу, М -м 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 -м! я говорю, двери закрывают, она только Все посыпалось, все за это. Уши вот такие, голова квадратная. Я стоим, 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 стоим. Ну что, вроде тишина. Открываем двери, уже так вся фигня горит. Мы то в подвал залезли. Коли пройшов хлопців, говорить, давай швидше перебила трубу, газ пошли. Ми ну, то з підвалу і побіжали вчебну шахту. І були. А де ваша квартира? Чогось там вибили всі вікна, да? двері, напевно, да? Все. сама вирва від вот, да? Да, далі. Крыша, крыша загорелась, пацаны, правда, за... молодцы, вы что-то затушили, и вот это же упорола сюда. И я не вот если бы я вышел подъезд, там вот двери у соседа нас как там пробиты. А ну... это какие-то вот поражающие элементы, да, вот это вот, ну, это осколки? Да. Ну, он смотри, дырки. Ты вот это же дырки вот же. Ну вот, свежие, да. Сьогоднішню трагедію дуже страшно споминати, і це все було так страшно, що я не можу представити вам, як це все було. Вибухи ці вибухи. Потім я підвал полізла. Я інвалід, в мене нога, нога. Я полізла в підвал і все, мені там люди допомогли спуститися. І все. Це було страшно, дуже страшно. Ці вибухи, це все. Вибачте мені, що mm. так кажу на емоціях, ну воно таке є. Наш оце район так атакували шахеди. Це взагалі неймовірно. Це дуже страшно. І зараз в мене всі вікна в квартирі повилітали. А як спать? Холод страшний. Mm. Це добре, що морозу немає. Mm. Що? От я більше не можу нічого сказати. У мене десь двоє ноча там в Хмельницькій живуть, а я отут страждаю. Так, Это дуже было страшно, дуже было страшно. Я выхожу, а за что, за это нам так? Все.